Так, ну вот, я уже как бы запускал до этого, она проработала где-то секунд 30, наверное. Снова запускаю. Обороты, ну там 900 где-то. Никакого лишнего звука нету. Так, сейчас капот открою. Стуков, ничего подобного нету. Работает, все нормально. Я уже до этого запускал, получается. Она поработала секунд 20-30. Я вытащил весну. Сейчас она немножко прогреется. Вот уже стуки начинают появляться. Вот обороты падают. Вот уже бряканье начинается. Все уже брякает, вот обороты у нас, ну еще не до конца прогрелось, 700 где-то 600. Вот уже начинается бряканье. Сейчас показываю. Ну вот, все уже. Как бы привычное состояние оборотов. Вот. Это отсюда. Это Mercedes E350. 3.5 мотор, V6, 272 двигатель. Полный привод. Вот уже отсюда. Откуда-то отсюда слышно. Здесь не слышно, с той стороны, с левой стороны это бряканье. Вот отсюда. Two hours later. А? Я сейчас посмотрю те, которые поршня внизу. Тоже вверху. Яркий замысел лучше. Да просто. А. Вот он. Видишь, смотри, какой задир. В шестом. Это жесткий прям задир. Задир? Это прям жесткий задир. Видишь? Поршень, видишь, черный? Ну. Видишь край? Нагара нету. Вот это вот твое бряканье поршня. Что он отлетает, нагар от поршня? Что он делает? Нагар от поршня. Видишь по краю, где задир? Ну, Видишь, нету. ну, Это когда вот он перестукивается, поршень. ну. То есть, получается, нагар отлетает А, от поршня. Вот это прям жесткий задир. так, в каком цилиндре? Это шестой. Что? Справа. Ну, Да, который я первую свечку достал, сказал, он масло жрет. это получается справа же или слева? Это левая. А левый шестой. Ну, понятно. По ходу движения. Да, шестой. походу. Это прям, ну прям жесткий задир. Так, эти два попозже посмотрим. Вот, я. Ты. Видишь, даже тот же задир уже есть.
Но по сравнению с тем, ты видишь разница какая? Не настолько большая. Там прям жестко задранный сравнение. Ну, тоже все, вот, видишь, все похоже задирать. Прям берет. Это какой цилиндр сейчас был? Это третий был? Тут третий, да. А сейчас какой смотрим? Пятый. Пятый. Пятый, да? В пятом тоже есть? Да, вот он. Эта сторона все сильнее всех задрана. Еще стук справа был. Вон он, видишь? А сам поршень, что он там? Да так он всех справа. А? Так, это такое вверху. Видишь разницу? А ту что стенку Да. посмотри Видишь? полностью. То есть самый наклон, где она принимает. То есть все, видел, какие задиры? Видишь? То есть Здесь нормально? маленький, видишь, одна полоска. Ну, то есть Ну-ка покажи дальше. Вот. я тебе так сразу скажу, это на 90% будет моторов. Вот там. Вот он. Вот стенки у тебя. Да. Вот так вот. Так. Ни хрена не видно, надо протереть камеру, походу. Вот вы там тоже. Да. Может это нормально? Нет. Сам себя успокаивай. Да. Успокаивай. Если тебе так легче будет, то думай так. Они на всех такие. Они все. Может это Вот завода? задрало. Может это завода? С завода полосок наделали, да? Это, видишь, на алюминиевых блоках. Проблема напыления. Сгорает. И все, он начинает его драть. Это мы сейчас какой смотрим цилиндр? Смотри, жестко прям. Это второй или какой? Это второй цилиндр. Ну-ка, где он? Не вижу ничего. Ну-ка, поймай его чуть-чуть ближе на него. Попробуй направить его. Я засниму. Вот он. Тоже жестко. Да, сильно. И сильно задрано. Наверху, да, поршень? Так, мы сейчас какой смотрим поршень? Пятый смотрим. Пятый? А, вот, видно. Вот Жестко? это вот, видишь, пятна? А, Это масло остается там. Хавает. Жестко. Да, скажи. А это что за пятна? эти? Это нога. Сторону нету. А? Нет, вообще не брал. Что,
все посмотрели? Еще один. Так, мы 6-й, 3-й посмотрели. 6, 4, 5, эту сторону всю посмотрели. Угу. На той стороне 2 посмотрели. Ну, 2 этих, остался 3-й. Сейчас камера чуть-чуть. Ой, снимет. нет, не 3-й. Какой это получается самый крайний вот здесь? 3-й. 3-й, да? А, нет, это первый. Счет идет. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сейчас камера снимет. Вот так одно уже найду. Камера? А, горячая уже. Ну, сильно горячий. 2 hours later. Загильзовал, короче, все я сделал. А звук знаешь из-за чего был? Смотри, видишь, одна заслонка.